Всем привет! Машинка Kia Cerato с неисправностью очень сильно скрипит вентилятор охлаждения двигателя. Пробег автомобиля 180 тысяч километров, 2007 год, 1.6 бензин. Снимаем вентилятор. Снимаем вентилятор, не разбирая полмашины. Откручиваем два винта, снимаем расширительный бачок. Потом еще два болта, крепящие диффузор. Диффузор отодвигаем в сторону. Откручиваем крыльчатку вентилятора. Откручиваем три винта, три болта вентилятора. И вытаскиваем вентилятор вот сюда наверх. Вот с этой стороны. Перед разборкой любым удобным способом помечаем взаимное расположение деталей, чтобы потом правильно все это дело собрать. Разобрал электродвигатель вентилятора. Спереди он держится на подшипнике, хорошо запрессован на вал. Так, коллектор я уже продорожил. Сзади стоит втулка. Я думал, скрипит втулка, но на самом деле скрипит подшипник. Подшипник завальцован. Сейчас его буду выпрессовывать и установлю вот такой 2РС. Тим какой-то. Надо было не разрывать сразу. Подшипник выпрессовывается легкими ударами молотка. Сюда оправочку, головку на 32, по-моему. Да, на 32. С этой стороны выпрессовываем. Подшипник 608, не герметичный, хотя здесь все продувается, вентилируется, пыль летит. Мы ставим герметичный 608. Устанавливаю, скорее всего, на резьбовый герметик для надежности. Заменил подшипник, поставил герметичный. Посадил его на резьбовый герметик и сделал завальцовку заводскую. Ну, наверное, герметик уже тут лишний. Я просто думал, не получится завальцевать. Получилось. Теперь что делаем? Шлифанем цапфу заднюю. Напрессуем подшипник на вал, потому что тут посадка тугая. И будем собирать. Втулочку смажем. Смазывать буду литиевой смазкой. Перед запрессовкой смазываю цапфу графиткой. Магниты от пыли магнитной хорошо очищаются зубной щеткой. Резкими движениями она сметает все частички металла. Получается чистый магнит. Подшипник напрессовываем на вал, не набиваем, хотя бы таким способом. Подшипник садится на вал очень плотно. Если бить молотком, можно и магниты повыбивать, и все тут погнуть. И результат будет печальный. Так, порядок. Проверяем уровень посадки самой крыльчаткой. Отлично. Крыльчатка села на свое место. Хоть и сзади стоит защитный кожух, видно, как внутрь попадает грязь, вода. Это неизбежно. Сейчас вытру втулочку. Цапфу зашлифовал. Смазываю, собираю. После разборки оказалось, что одна щетка была закисшая в нажатом положении. То есть вот так она стояла. То, что мы разобрали двигатель и сделали ему профилактику, это очень хорошо. Итак, устанавливаю щетки.
цапфа смазана литиевой смазкой. Втулка тоже смазана. Собираем. В качестве направляющей используем подходящего диаметра головку. Щетки на месте. Оказалось, здесь есть ключик. По-другому тут не поставишь, но проще пометить и по меткам уже собрать. Так, завальцевал, как было по заводу, три точки вальцовки. Можно попробовать, как он работает. Я буду уже проверять на автомобиле в сборе. Значит, устанавливаем в порядке обратном снятию. Продеваем электродвигатель в свое посадочное место. Вот здесь он стоит. Теперь отодвигаем диффузор и прикручиваем 3 винтами на 8 М5 наш электродвигатель. Закручиваем винты. Высокой головкой удобно закручивать. Вот здесь. Чуть-чуть одной рукой неудобно. Затянули. Далее продеваем в щель крыльчатку вентилятора и одеваем на вал. Двумя руками аккуратно. Крыльчатка на месте, закручиваем гайкой М5, резьба обычная правая. Гайку затянули умеренно. Теперь прикручиваем вот эти два болта. 1 и 2. Здесь болты стоят подлиннее, с маленькой шайбой, с меньшей. Можно по отпечатку шайбы посмотреть, какой болт стоял. А меньше идут на крепление бачка расширительного. Закручиваем. Теперь устанавливаем наш расширительный бачок. И прикручиваем 2 винтами. Вот здесь. 1, 2. И одеваем шланг. Болты прикрутили. Теперь одеваем разъемы на свои места. Разъем резистора и разъем электродвигателя. Так, тут у нас обломаны крепления. Ну, ничего, стяжечками прикреплю. Так, соединяем до щелчка. Так как на разъеме обломаны все фиксаторы, и вот этот, который от раскрытия держит, и крепление, делаю здесь стяжки. Вот так стянут наш разъем. С двух сторон стяжки. Теперь он не раскроется. И фиксируем к корпусу. Здесь оказывается и фиксатор уже разломанный, и гнездо, то есть отверстие раздолбано. Хотя, может быть, оно и должно быть таким. Но фиксатор разломан. Крепим другим способом. Проплавляем плоское маленькое отверстие и протягиваем стяжку. Гофры устанавливаем в их посадочные места. И теперь здесь все вообще держится крепко и прочно. Теперь время проверить. Но вы проверяете сразу, не устанавливая.
Это я так проверяю, потому что я уверен, что он заработает. Я не снял, как скрипит вентилятор на нерабочем электродвигателе. Поверьте, скрипит. Так, проверяем включение. Низкая скорость вентилятора. Отлично. Проверим высокую скорость. Отлично. Ну что ж, ремонт можно считать успешным. Всем всего хорошего, до новых встреч.